Друзья, всем привет. Короче, вы не поверите. Лечу в Якутск снова. Значит, надо уладить мне там дела. Ну и родители, в общем, продали квартиру. Собираются тоже уезжать. И придется мне перегонять машину опять отцовскую. Вместе с ним поедем. Вот, в общем, будем снимать всю дорогу. Переезд зимой, декабрь. До Нового года мы должны приехать. В общем, сейчас я в Краснодаре. Жду выход на посадку. Уже лечу через Новосибирск, Якутск. Ну вот как-то так. Такие приключения опять начинаются. Следите, не переключайтесь. Будет интересно. Новосибирске. В общем, сейчас здесь 2 часа еще торчат. Сейчас досмотр прошел. Иду выход на посадку. Ну, видимо, в накопитель. Посижу в накопителе. Прилетел из юга. В зиму сразу окунули. Дубак такой сразу с непривычки. Ну, ничего. Мы на севере долго жили. Так, ну сейчас предстоит еще до Якутска лететь. Не помню, там часа 3, по-моему. Собрались, выезжаем. Когда-то 16 лет назад мы заезжали по этой дороге. Сейчас все, выезжаем. С Георгиевска, когда ехали сюда, да, заезжали на УАЗике тогда по этой же дороге. 16 лет прошло, теперь выезжаем. Якутск. Покидаем. Температура сегодня 30. Потеплело чуть-чуть. Короче, у меня в этом году второй перегон. Вот, первый перегон вы все видели. Сейчас будем ехать зимой до Краснодара. Переправляться будем в Хатасах. Вот такая деревушечка, она рядом с Якутском находится. Здесь официальная паромная переправа. Ну как, не паромная уже, сейчас река замерзла. Официальная ледовая переправа. Мы сейчас просто переедем на другой берег по льду и все. И опять же на Неверскую и поперли. Друзья, это якутские лошади. Они зимой кушают сами, вот так вот ковыряют. Снег убирают, травку ковыряют, ищут, едят. Это единственные лошади, которые сами себе добывают еду. Якутская лошадь, вот они. Посмотрите. Все в июне не боятся мороза. До 60, до 70 градусов могут так вот бродить. Я с вами не поздоровался вживую, все так снимал. Машина фигурировала уже по другим роликам. Это 80-очка наша, вернее отца. Она полностью подготовленная. Я обещал ролик про нее снять, ну потом уже, просто времени не было. Спускаемся на реку. Все, вот это уже с берега мы спускаемся. Река Лена. И поехали через Лену. Вышли на Неверскую трассу, переправились.
Все, это уже считается федеральная дорога. Трасса Лена называется. Это кто забыл, я еще раз напомню. Трасса Лена. Здесь Павловск на этой стороне. Все, мы едем сейчас на Алдан. Алдан, Томот, Нерюнгри. Остановились на стояночке. Начала температура подниматься. Здесь потеплее немного. И вот такие здесь собакины бегают. Привет. Кафешка. И они тут какие-то помесь с лайками, что ли. Сейчас маленько тут рассупоним. А то по горам начали ехать и температура поднимается. Авария. Улетела фура. Не знаю, будет видно, не будет. Улетела фура. В кювет. Сошел с трассы. Разгружают его. Ну хоть, слава богу, целый, там все нормально. Он, видимо, давно уже здесь стоит. Уже машины подошли на разгрузку. Его-то отсюда не знаю, как его вытаскивать. Это должен с лебедкой какой-то Урал или что-то, или 2 Урала. Со снега его сейчас попробую оттуда вытащить. Этот американец залетел. Вот еще, ребят, улетел кто-то. Здесь очень скользко, нализано. Вот они, следы. Блин. Что делать? Вытаскивать его, блин? Улетел. Лебедкой пробовать вытаскивать, что ли? Ну вот этот тиранчик, блин, что ли. Доброе утро. Переночевали в Нерюнгри. Вчера до Нерюнгри доехали. Сколько у нас получилось? 625, да? Да, Ну, нет, почему 625? А, у нас спидометр что-то плохо стал показывать. Останавливался. Ну, в общем, в Нерюнгри переночевали. Сейчас проснулись прям дальше. Амурская область. До Соловьевска 20 километров. Прошли мы Соловьевск, вышли на развязку. И вот дорога пошла уже на федеральную трассу. Пойдем на Сковородино. До Сковородино 50 километров. Декабря мы подъезжаем к Чите. До Читы километров 30 еще. Раннее утро, расцветает потихонечку. Вот такой вот пейзаж. Вчера мы проехали 1300 километров. А сегодня 3-й день уже едем. Забыл сказать. До Улан-Удэ километров 200. Ну вот, метель на дороге, снежок. Потихонечку едем. Друзья, мы в Улан-Удэ остановились перекусить, поужинать. Ну вот, уже как бы покушали. Вот чебуречная на карьере. Есть такое заведение. Вот я вам говорю, неплохо кормят. Взяли бузы, их национальное блюдо. Бузы, позы, по-разному их называют. Ну, очень вкусно. Так что имейте в виду. Не проезжайте мимо. Ну, а так хорошо. Снежок чуть-чуть идет. Тепло. Сколько температура, сейчас посмотрю.
Сейчас вот загружу, посмотрим. Вот, минус 9 градусов. Ну, вообще прекрасно выходишь, так классно. Наш конь загруженный. Ну все, погнали дальше. Мы переночевали, не доезжая Иркутска. Сейчас вот рассвело уже. Ну, чуть-чуть проехали, тут кофейку попили. Погодка ничего так. Тепло, минус 10 градусов. Сейчас поедем дальше. Следующая у нас станция Красноярск. Идем на Красноярск. 1070, по-моему, там километров. Деревья здесь классные. Прям на Красноярск. Ветер сильный очень. Поземка на дороге. Стекло, правда, заляпали. Встречная фура прошла какая-то грязная. Ну, ветер сильный. Ага, слышно даже. Вот такая зима в Сибири. Мы переночевали в Красноярске. На том же месте, где я в прошлый раз. Вот он, помните, да, я снимал. Только здесь уже они, по-моему, открылись. Когда я ночевал, был ремонт. Еще строительство велось. Сегодня 5-й день пошел. Проснулись. Сейчас 7:30 утра. Вот дальнобои еще спят здесь. А мы потихонечку поедем. Температура 14 градусов. Я смотрел сейчас утром. Минус 14. Ну, ветерок, видите, вот по трубе. Ветер есть. У нас все нормально. Техника нормально. Все хорошо. Едем дальше. Забыл сказать, вчера ехали до Красноярска, пурга была, жесткая, дорогу заметала, поэтому ехали потихонечку, никуда не спешили. Посмотрим сейчас, как сейчас дорога будет. Вот, друзья, опять метель, потихонечку едем, не знаю, будет видно, не будет. Раннее утро. 2018 год. Какое сегодня число? От Рождества Христова. От Рождества Христова. Сегодня какое число у нас? Сегодня 18 или 19, ну посмотрим. Да, спутались с числами, все, едем. Сегодня 19 Едем. 19 сегодня декабря. Среда? Среда, да. Среда, да. Что-то Новосибирск, Иркутск. Иркутск, у нас метель. Расстояние Иркутск-Красноярск. Метель, пурга, или как ее назвать, снег. Идем на Кемерово. Ачинск прошли. Вот смотрите. Метель, поземка. Ветер очень сильный. До Кемерово 300 с чем-то было там показывано. Указатель стоял. Впереди у нас Маринск. В Маринске, наверное, остановимся, пообедаем. Вот такая сибирская дорога. Снежная. Хотел съехать, видимо, много взял. Это сейчас я заснял, а вчера ехали ночью. Ну, темно уже, много видели. В кювете
ребят. Фуры. Да, фуры в основном. Еще кто-то улетел в кювет. Дорога скользкая очень. О, тут вообще авария. По-моему, авария серьезная. Да, перевернулся. С продукцией там перетаскивает. Вот тебе гололед тоже, видишь, со спуска шел, блин. Такая же фигня. Вот, ребята, еще один. Тюкнулся носом туда, в кювет. Бровку не рассчитал. Хватанул. Тут, пожалуйста, авария. Две фуры столкнулись. Перевернул. А, нет, он с прицепом. Кемеровский зимний лес. Фуры скопились. Подъем и спуски здесь ждут по очереди, чтобы проходить. Скользко. Да, нормально там очередь. Природа здесь, конечно, обалденная. Ели здесь шикарные. Доброе утро. Едем на Омск сейчас. Вот сразу с утра уже неприятность такая. Фура опять улетела. Будьте внимательны на дорогах, аккуратно. Вроде дорога не скользкая. Вон еще один в кювете. Вот еще авария. Столько аварий мы видели. Вот еще один на обочине ушел, либо уснул, перевернутый вообще полностью. Камера на 60, 800 метров. Блин, чего только не насмотрелись. Столько аварий. И в основном все фуры. Все фуры переворачиваются. Их потом перегружают, не знаю, с каким исходом. То ли неопытных водителей ставят, то ли как, то ли засыпают за рулем, ничего не могу понять. Аж страшно смотреть по сторонам. На эту фуру, тем более, как я, уносит на обочину, уходит, переворачивается, складывает. Еще, друзья, там фура улетела. Я не знаю, как так. Сухая дорога. Вот сейчас посмотрите. Ну, прямо что-то вообще много их валяются. Да, наверное, засыпают, я думаю, да? Ну, может быть, засыпает. Может быть, помеху кто-то создает. Встречный транспорт. Дебилов хватает. Так вот. Ну вот она, наверное, помеха. Камера стоит. на 70, 700 метров. Вот этот. А, нет, это какие-то хозяин, наверное. А где сам-то этот? Да, это, видимо, не сегодня. Это уже... А, вон оно. Этого вытащили уже, да? Внимание, переход 200 метров. Ограничение 90. Слава богу, хоть целый. Мы в Тюмени. Посмотрите, какая красота. Не знаю, будет видно, не будет. Да, вот это город. Камера 800 метров. Да, смотри. Сразу въезжаешь в него и... Внимание, населенный пункт 200 метров. Ограничение
частный сектор есть. Деревяшечки такие. Ну, вон и каменные тоже. Захочешь дом найти, найдешь. Вот, друзья, посмотрите Тюмень. В прошлый раз я через Тюмень не ехал летом. А сейчас мы едем в Нижний Тагил. Через Тюмень, Екатеринбург. Вот Тюмень. До Нижнего Тагила осталось 160 километров, по-моему. Переночевали мы на трассе. Вчера ехали допоздна. Легли где-то часа в 3 только. Сейчас 7 часов утра. Ну, поспали там немного, 4 часа. Вот. Ладно, шумно. Потом еще сниму. Южные ребята подъехали. Стартер у них вот такой вот. Сейчас они. Раз, ключ, зажигание, стартер. Вперед. Давай. Раз, все, завели. Вообще нормальная Жигули. Парень молодец, помог. Стартер сработал. Респект. Парню респект. Просто девятка. Просто девятка российская. Газпром нефть, друзья. У нас утро 6:40. Сегодня 21 декабря. Мы подъезжаем к Нижнему Тагилу. Немножко свернули с курса. У нас курс был на Краснодар, если вы помните. Но мы заезжаем в гости к родственникам. Погостим немножко и дальше в путь. Вот остановились, заправились, кофейку попить, перекусить. Сейчас поедем. До Нижнего Тагила 60 километров осталось.
друзья, доброе утро. Сегодня мы выехали из Нижнего Тагила, побывали в гостях. Сейчас направляемся на Уфу. Проходим Уральские горы. Посмотрите, какая красота. Денек хороший, солнышко светит, настроение отличное. Песни никто не поет. Самары осталось 200 километров. Ну, что-то дорога очень сложная, снег идет, ветер, поток машин очень большой. Решили остановиться. Мотель здесь такой есть. Что-то название сейчас посмотрим. Сейчас посмотрим, машину закрыл. Так, мотель. Койка, короче, 400 с чем-то, 450 рублей, что ли, койка-место. Пекинка называется. Во. Заселили меня за 400 рублей. 470 стоит койка. Но я тут один буду. 3 места. Вот снимаю вам номер такой. Есть номера у них полноценные, где благоустроен там душ и так далее. Ну а здесь просто переночевать, а душ отдельно надо идти. Ну пофиг, за 400 рублей, что, переночуем, да поедем дальше. Привет, переночевали мы сегодня, встали. Супер гостиница, вообще обалденно. Раненько встали. Так, что тут у нас? 5:30, да? Ну да, так, гостиница не очень. Ну пойдет, переночевать пойдет. Помылись, хотя туалет есть. Единственное, что вот родители нормально, там у них тепло, а я замерз, у меня в другой комнатушке Надо был. было содрать еще одно одеяло, другой кровать. Дырявое такое. Ну ветер, здесь ветер очень сильный. 200 километров до Самары, напомню. В общем, завтракаем, пьем кофе, едем дальше. Друзья, прошли мы Сызрань, идем на Саратов. Как Смотрите, что творится. Фуры болтаются прям. Пурга жесткая. Дорогу заметает. Машины сносят. Идем на Саратов. Пробка ужасная, но мы на крутой машине едем. Всех обошли по обочине. А это выбегай. А так, ребята, конечно, встряли. Стоят долго. Там вот сейчас еще пробка, смотри какая. Вон. Ой, там, смотри, наверху там еще что делается. Боже мой, глянь, они не на 1 километр растянулись. Вон вверху тоже. Друзья, Toyota Land Cruiser 80. Самая со всеми лучшая блокировками, машина. с лебедкой. Всех обошел по обочине. Все стоят здесь. Единственное, что за нами идет, это Lexus 570. Колея в колею. Да? Да, идет пока. Там это скорая. Какая пробка. Только одну объехали, здесь еще одна. Саратовская область. Пурга, снегопад. Дорога скользкая, условия поганые. А мы едем. Ну, мы, конечно, не хвастаемся, но тем не менее, вот что значит хороший автомобиль. Продавать мы хотели, а продавать теперь не будем. Видно это. А там смотрите, какая веревка. Я же тебе говорю, Какая веревка. не на жесткая. 1 километр стоят машины.
вы досмотрите это видео до конца. Я вам в конце расскажу все про дорогу. Стоит, не стоит ехать. Что нужно, что не нужно. В общем, итог будет в конце. Короче, у нас опять затор. Опять пробка. Мы включаем все блокировки. Пошли по обочине. Потихонечку по обочине. Потихонечку, помаленечку. Как на танке. А там пробка, видите, да? Ой-ой-ой. Слава, там смотри какая. Короче, Lexus за мной фигачит. 200. Там мы не достанем. Там мост, там узко. Там мост. Надо куда-то шмыгнуть. Впереди вот этого МАЗа. Впереди МАЗа езжай. А там тоже это Нет, здесь надо. маленькое расстояние. Там, МАЗ будет стоять. Нет, там пройдешь. если, может, он чуть-чуть назад даст. Здесь пройдешь, только надо будет внимательно смотреть. Что там, встречка? Может выйти? Посмотри. Так, а тот, Фигачит. тот тоже Да, за мной по фигачит. сугробу? Да, так же за мной прошел. Че он машет, что-то как, куда ты, что ты там? Что-то махал сейчас мужик. Ты куда мол прешь, да? Скользко он машет. Вот что. Типа они ждут. Что он махал? Я не знаю, что он махал. Или опять нырять туда, вправо. А что ты здесь пошел? Надо было там, есть же местечко. Справа. Нормально, Нету. Там справа что, стоят все пробки. Ну все. Вроде бы что-то закончилось, что ли. И что-то, курган. Курган. Снегопад и курган. Нет, что-то снег. Снег? Погода вроде налаживается, но все равно снег на дороге. Хоть нету снегопада и курги заносов этих таких страшных. Посмотрим, как дальше будет. 25 сегодня декабря. Проходим Волгоград. Вот, друзья, я вас приветствую. Смотрите, приближаемся к Ростову. Ну как приближаемся? Сколько там еще? 500 километров до Ростова. Да. Вот пробивается здесь зеленая травка. Декабрь месяц. Ну как она не пробивается, просто осталась. Зеленая травка подпитывается влагой. Совсем другой климат, другая природа. После морозов и лесов. Да, после морозов. А мы еще здесь едем с двойными стеклами после Якутии. Лобовое двойное, боковые двойные. Так еще и не снимали. Леса Погода нет, пасмурная. снега нет. Да, леса нет, снега нет. Поля и степи. Опять мы попали в снегопад, Ростовская область. С сильным ветром, очень сильным. Но нам надо двигаться дальше. Отчаиваться не будем. Мы это все уже прошли. Поэтому
вперед, труба зовет. По Ростовской области ливень страшный. 25 декабря ливень. Дворники на всю работают. До Краснодара 350 километров. 100 километров до Краснодара. Смотрите, какой снег валит. Друзья, ну в общем вот мы и приехали. Сегодня 26 декабря. Поездка наша заняла 10 дней с учетом заезда в Нижний Тагил. В гости мы заезжали. Сегодня мы в Краснодаре. Температура 5 градусов тепла. Ну, ветер есть, поэтому может быть даже будет фонить на микрофон. Так что извиняюсь, если качество звука будет не очень. Так, немножко прогуляюсь здесь в округе. ЖК Губернский. Так, ну в общем, что я хочу сказать по переезду. Значит, какие нюансы? Дорога на самом деле очень сложная, поэтому неопытным людям я не советую перегонять зимой машину, потому что, ну, допустим, выходили мы из Якутии, север, там еще более-менее, как бы мороз был. К морозу тоже надо готовиться, но те люди, которые живут на севере, они знают, что нужно клеить стекла, подтягивать низ, ну, в общем, утеплять машину. Вот. А в Сибири уже конкретно, там уже совсем другие погодные условия. Метель, пурга, где-то скользкая дорога, где-то оттепель. Вот, посыпают дорогу реагентами. Поэтому самый сложный участок дороги у нас оказался от Самары до Саратова. Просто жесть какая-то. Дорогу заметала. Пробки из фур 5-километровые, если не больше. Ну, на видео как бы это все есть. Поэтому нам приходилось проезжать местами по обочине, по снегу, пробивать колею заново. Вот. Ну, спасибо, что вот он наш конь, джип. Спасибо, что он подготовленный, и мы как бы преодолели все препятствия непреодолимые, как говорится. Вот. Сегодня дождик шел, хотел присесть на скамейку, мокро. Здесь у нас детская площадка такая вот в Губернском, неплохая. Ну, вообще район мне нравится. Ладно, не об этом. В общем, какие нюансы еще? Значит, неопытным людям, которые хотят там, допустим, зимой перегонять машину, ну, заставить нужда, допустим, как у нас, я не рекомендую гнать неопытным, потому что лучший вариант будет поставить на автовоз автомобиль, заплатить там 60 тысяч, по-моему, до Краснодара. Но это с Дальнего Востока до Краснодара, с Якутии я не знаю. И как бы как полететь самолетом, мне кажется, дешевле обойдется. И дешевле, и как бы и риска никакого не будет. Ну только если единственный риск, там автовоз перевернется. Я не знаю, такие случаи редко бывают, и тем более машина будет застрахована в любом случае. Поэтому те, кто знает дорогу, те, кто как бы подготовленный там, к дороге, не боится там препятствий никаких, конечно, тут вопросов нету. Вот. Ну, а тем, кто как бы хочет, да, и там, ну, извиняюсь за выражение, бздит, то что нужно? Во-первых, утеплить автомобиль, это по северам, там, да, пройти эти 40-градусные, там, 30-градусные морозы. Вот.
обязательно зимняя резина должна быть хорошая. И, ну, я думаю, что не шипы даже, а липучка. Вот. Потом, значит, подтянуть, ну, утеплить, я сказал, да, подтянуть низ, это само собой входит. Вот. Ну, низ, кстати, мы в Красноярске сорвали брезент, потому что там сыпят реагентами. Попали эти реагенты весь на брезент, брезент провис, начал там кардан цеплять, поэтому пришлось его сорвать. Вот. Ну, там уже было тепло, как бы там 10 градусов, минус 10, в принципе, нормально. Вот. Дворники, обязательно дворники должны быть зимние, чтобы наледь не налипала. Есть такие, кто автолюбители, они знают, что есть дворники. Ну, вы не смотрите, то, что я с бутылочкой, это я с машины забрал, бутылка ребенка. Так, значит, дворники. Ну, по сути, это все, в принципе, ну, инструмент, все это домкраты, все это само собой. Расходники обязательно, ремни. Там, если у кого-то там несколько ремней, у кого-то один, без разницы. Но ремень запасной должен быть. Масло с собой надо брать обязательно, потому что где-то вы притопили, где-то подъемы, где-то спуски. Все равно там мотор, он имеет свойство брать масло. Поэтому, ну, чтобы так не получилось, что раз там утром встали, щуп вытащили, а там нехватка и долить нечем. И антифриз, конечно. Где-то что-то там температура поднялась, выбросила, тоже это надо иметь в виду. Вот. То есть расходники, жидкости надо с собой вести. Даже пускай, если они останутся, ничего страшного, вы уже спокойно будете ехать. Ну, то есть на следующую замену как бы пригодятся. Вот. Ну, в принципе все. Какие будут вопросы, вы задавайте. С удовольствием отвечу. Может, что-то я там упустил. По деньгам сразу вам скажу, что я еще не считал, но я думаю, что 100 ушла. Потому что у нас дизельная машина, соляры, она дороже, чем бензин. Расход, естественно, на такой машине, на джипе, он большой. Ну, я замерял, короче, по трассе 15-ку. Вот сейчас в зимний период 15-ку он легко брал. Вот. Летом там, конечно, он там поменьше ест, но у нас и мы спали в нем, работал двигатель всю ночь, все время, поэтому расход, в общем, такой нормальный. Ну, я там не имею в виду, как на других машинах. Ну, 15 это в пределах допустимой нормы для дизеля, для такой машины большой. Вот, поэтому, как бы так, я думаю, что 100 ушла. Но я еще посчитаю и, как бы, кому интересно, я потом могу озвучить. Ну, в принципе, вот так вот 10 дней без поломок, ни одного колеса. Все хорошо. Единственные сложные участки дороги были, мы их преодолели. В принципе, я могу сказать, что переезд прошел хорошо. Вот. Ну, как бы так. На этом это видео буду заканчивать. Всем удачи, хорошего настроения. С наступающим Новым годом. Новым годом, конечно, всех хочу поздравить, пожелать счастья, здоровья. Здоровье в первую очередь. Будет здоровье, будет все, как говорится. Успехов, всего доброго.